эта земля. Мне уже этот мир абсолютно понятен. И я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии, от слияния с бесконечным вечным, от созерцания этого великого фрактального подобия и от вот этого вот замечательного всеединства существа, бесконечно вечным. Куда ни посмотри, хоть вглубь бесконечно малое, хоть ввысь бесконечно большое, понимаешь? А ты мне опять со своими там иди суетись дальше. Это твое распределение, это твой путь и твой горизонт познания, ощущения и твоей природы.